Так, добрый день всем. Вот я перешел и на старый фонд. Тут у меня товарищ попросил помочь ему выложить кафель. Он делает маме квартиру. Ой, мама, не горюй. Старый фонд, вот такие вот дома. Вот они, то, что напротив пятиэтажка, только я сейчас в 9 нахожусь. Ну вот нужно будет вот здесь вот выложить плитку. Вот. До уровня инсталляции. Вот так. Плитка вся будет вот такая. И на пол, и на стенке. В общем, все зеленое, салатового цвета. И здесь вот душевая вот такая вот. Накопительный бак тут, бойлер. Так, и это дело вот мне надо будет покумекать. Ну, вроде как решил. Тут раскладку по всякому разному, потому что выходит здесь косой порог и никак. Целую плитку сюда ложу, делаю конверт и все. Вот только так, более-менее приятно что-то выйдет. Ну а вот здесь вот такой уголок взяли. Вот он. Будет у нас выглядеть каким макаром? Так. Вот так вот. То есть сюда загоняется плитка. Будет вот эта вот видимая часть. Ну и также с этой стороны. Так вот. Алюминиевый уголок. Ну а здесь, вон она, трубы торчат. Вот решил сейчас гипсокартон приклею на стенку эту всю. Все, дальше надо будет ленту сюда наклеить. Ну, гидроизоляцию нанести. Сейчас подсыхает, пока пол грунтованный. Плитка вот такая вот. Симпатичненькая. Камешки. Вот. Блин, намешал этот клей 3000. Ну, человек тут попросил, я так занят был, какого-то там плиточника, он ему заказал вот этого клея. Блин. Попробуем. Давно уже, блин, лет 5 назад, может, я им что-то делал. Вот, ладно. Ну, что, в принципе, плитка-то керамическая, вот такая двух видов. Вот она вторая. Вот там еще декорчики. Вот. В комплекте шли карандаши, но не знаю, посмотрим. Может, их даже и не будем лепить. Так что так как-то. Старый фонд. Мама, не горюй. Называется. Ладно, ребят, что, всем пока.